Михаил Юрьевич Лермонтов, «Выхожу один я на дорогу». Выхожу один я на дорогу. Сквозь туман кремнистый путь блестит. Ночь тиха. Пустыня внемлет Богу. И звезда звездою говорит. В небесах торжественно и чудно спит земля в сиянии голубом. Что же мне так больно и так трудно? Жду ли чего? Жалею ли о чем? Уж не жду от жизни ничего я, и не жаль мне прошлого ничуть. Я ищу свободы и покоя. Я б хотел забыться и заснуть. Но не тем холодным сном могилы. Я б желал навеки так заснуть, чтоб в груди дремали жизни силы, чтоб дыша вздымалась тихо грудь. Чтоб всю ночь, весь день мой слух лелея про любовь мне сладкий голос пел. Надо мной, чтоб вечно зеленея, темный дуб склонялся и шумел. Михаил Юрьевич Лермонтов, нищий. У врат обителя святой стоял просящий подаяние бедняк, иссохший, чуть живой от жажды, глада и страдания. Куска лишь хлеба он просил, и взор являл живую муку. И кто-то камень положил в его протянутую руку. Так я молил твоей любви с любовью горькою, с тоскою, так чувства лучшие мои навек обмануты тобою. Федор Тютчев. Умом Россию не понять. Умом Россию не понять, аршином общим не измерить. У ней особенная стать, в Россию можно только верить.